1 декабря – Всемирный день борьбы со СПИДом. Узнайте, что такое ВИЧ, как он передается и как не допустить заражения. ВИЧ передается через кровь и чаще всего при употреблении наркотиков, при любых видах половых контактов. Достаточно всего одного раза, чтобы заразиться ВИЧ. ВИЧ может передаваться от матери к ребенку во время беременности, при родах или во время кормления грудным молоком. Сейчас этот способ передачи можно свести к нулю при правильном приеме препаратов, назначенных врачом. Заразиться можно при нанесении тату, когда вы делаете пирсинг при использовании нестерильных инструментов. Других путей передачи не существует. ВИЧ не передается в быту, через укусы насекомых, через поцелуи, рукопожатия и дружбу. Многие считают, что ВИЧ может коснуться кого угодно, но только не их самих. Более 800 тысяч ВИЧ-инфицированных в России думали так же. В группе риска может оказаться каждый. Ты заслуживаешь того, чтобы быть здоровым. Узнай, как ты можешь защитить себя. Проконсультируйся со специалистом. Ты должен исключить для себя рискованное поведение. Сделай свой выбор. Будь верен близкому человеку. Не допускай случайных связей. Всегда используй средства защиты. Никогда не употребляй наркотики, они изменяют твое сознание и подталкивают тебя к неоправданному риску. Узнать, есть ли у человека ВИЧ, можно только определенным способом – пройти тестирование. Каждый должен знать свой ВИЧ-статус, регулярно сдавать тест. В нашей стране тестирование можно пройти анонимно и совершенно бесплатно. Сдать кровь вы можете в поликлинике, в центрах по борьбе и профилактике СПИД и в других медицинских организациях. Помни, даже если у тебя обнаружили ВИЧ, это не приговор. Обязательно обратись к врачу, соблюдай рекомендации. Не допустим развития СПИДа!